Рассказываю 3 главных мифа о храпе. Первый миф – храп – это нормально. Нет. Храп может быть симптомом апноэ, опасного синдрома остановки дыхания во сне. Если вы или ваш близкий храпит во сне, это нужно лечить. Второй миф. Есть таблетки от храпа. Нет. Единственного лекарства нет. Нужно искать точную причину храпа, проводя обследование. Третий миф. Храпят только пожилые и полные люди. Нет. Храпят даже дети, если есть проблемы с носом или аденоидами. Ты храпишь или знаешь того, кто храпит, пиши в комментариях, разберемся вместе.